Сиянием планеты семья. Ну что ж, я волнуюсь. Дорогие наши зрители, каждый из вас в руках держит планету. Давайте озарим, давайте подарим жизнь этим планетам. Свет любви, свет добра, свет маминой души. И пусть в этом зале вспыхнут эти планеты. Имя каждой из них ⁇ семья. счастья, радости, пусть множится благополучие, а пусть растут тени, пусть они становятся крепче, планета наша как храните и любите семью, заботьте друг о друге и обязательно берегите, берегите своих любимых мам. Ну что ж, я чувствую, что мы становимся, Владимир, мы становимся свидетелями. Завораживает. Посмотрите, оглянитесь вокруг. Посмотрите. Посмотрите, сколько света, сколько я не ошибаюсь, сколько тепла, сколько радости. Как эти чувства, ощущения освещают, согревают наш мир, освещают, согревают всех тех, кто вокруг и рядом с. Ну и, наконец, аплодисменты! Дорогие наши мамы, мы поздравляем вас с вашим праздником! Планета Рума – это в руках праздник счастливых семей, потому что пока мама держит планету в руках, то счастье ее никогда не покинет. Впереди торжественное событие. Сегодня мы будет участвовать в семье, которая является гордостью. Гордостью нашего города гордостью нашей великой страны и семьи, которые достойны наивысших наград. Эти семьи вносят воистину великий вклад в укрепление института семьи, показывая другим, что как же это здорово, когда семья такая полная, многодетная, повышая ее престиж и доказывая возможность ее существования. И сейчас мы приглашаем на сцену мэра нашей столицы, мэра города героя Москва. Сергей Селенович Саганин. Всей души. Поздравляю вас с наступающим Днем Матери. Этот замечательный праздник посвящен самому дорогому человеку на Земле. Мама дарит нам жизнь, любовь и тепло. Ее мудрость, ее нежность, забота всегда, всегда с нами. День Матери это возможность еще раз сказать самые теплые слова любви и благодарности главным женщинам на свете и всем мамам Москвы. Особое спасибо мы говорим москвичкам старшего поколения, на долю которых выпало немало испытаний. Самоотверженно работая на заводах и фабриках, поднимая послевоенную страну, вы достигли детей, воспитывали их настоящими людьми и достойными гражданами. Особой благодарности, конечно, заслуживают многодетные матери. Ведь поставить на ноги одного ребенка, это, конечно, большой труд, а вывести в люди трех... Четырех и более детей – это настоящий подвиг. Давайте поаплодируем. Правда, <свят> что в Москве количество многодетных семей с каждым годом растет. Можно сказать, что за последние годы их количество почти удвоилось. Это, несомненный, конечно, рекорд. Сегодня с четырем многодетным семьям Москвы будут учены ордена и медали ордена родительской славы.